с 22 мая 2014 года находился в подразделении полка Платова на тот момент это был батальон которым управлял дрёмов Павел Леонидович там я занимался обеспечением тыла но скажем так у меня были какие-то идеи но были большие сомнения то что я увидел то что происходит на территории Луганской области то что делал батальон ну, мне это было довольно не по вкусу, потому что здесь происходили постоянные грабежи, отжимать, отжимательство бизнеса, также отжимались транспортные средства, грабились банки, плюс производились пытки местного населения. Причем это были не военные люди. Я разочаровался в идее и вообще в идее русского мира. Плюс я увидел то, что это поддерживается именно непосредственно России, потому что оружие поставлялось России. Также были бойцы с территории России, которые поднесли контрактную службу. Вот. Я решил выйти э, с данного подразделения. Плюс через время я узнал э, о такой программе, как «Повертайся до дому». И я обратился к СДУ, службам безопасности Украины. В своих действиях раскаиваюсь,